Внимание! Данное видео имеет чисто развлекательный характер. И ни в коем случае не ставит перед собой цель оскорбить кого-либо. Приятного просмотра. Людям, слушайте меня. Я включу только музыку. Любитесь? А, я думала, вы сидевший, честно. Извините. Не, я не сидевший. Гонишь, завязываю пить, берись в руки. Это делать это, да. Я знаешь, что мечтаю всегда? Да, опять мы там пьем. Такой маленький выпивший. Ну еще плохо может получиться, ничего страшного. Это Франк, да? Конечно. Стоп, можно секунду? Это джиган? Ну, хотел бы. Нет, я не джиган, я стихи читаю. Любитесь? А, я думала, вы сидевший, честно. Извините. Не, я не сидевший. Я тут, стихи читаю людям, как бы они там пьяные такие, да? Толкуют. Хотя бы хоть один послушал бы меня вот. Вы любите? Я пьяный. Любите стихи? Послушайте. Так вы пьяный, вы понимаете, как бы, да? Я постараюсь красиво прочитать, окей? Давайте только короткий. Вот прям короткий. Короткий. Музыку можно включить для эффекта, прям, что вообще офигенно было. Можно? Да только мне только стих, я люблю на живую. Под музыку не лучше, как бы. Давайте, я слушаю. Я не искал похожих на тебя. Я просто потерялся в этом мире. Вот только мне повсюду говорят, почаще выбирайся из квартиры. Ищи в прохожих верности тепло. Ищи мечты, улыбайся шире. Свое найдешь завистником назло. У счастья ведь глаза большие. Но я себе наверх не тороплю. Людей полно, из них 2/3 миф. На лицах их написано «люблю». Но за душой коралловый риф. Ну, такой коротенький, а то вы говорили, длинный не надо. Боже, это так круто! Ты же, говорит, пьяный, как ты причитаешь? Я сейчас заплачу, реально, это реально круто. Водички не хотите? Вы любите стихи? Я, как бы, стихи читаю людям, слушайте меня, разок. Я включу только музыку фоновую, чтобы прям эффектно было. Хорошо вот так услышно? Да. Если б знал, что тебя не вижу, я бы крепче тебя держал. Не пустил бы гулять по Парижу и тем более на вокзал. Не купил бы тебе билет и не пустил бы тебя за порог. Если б знал, что вот это лето — окончание эпилог. Целовал бы все ниже и ниже, не хранил бы в себе мечты. Если знал, что тебя нет, я бы чаще дарил цветы. Я бы чаще тобой восхищался, я бы верил в нашу любовь. А на деле с тобой прощался. Был уверен, что встретимся вновь. Мужик, завязывай бухать. Ты нормально все. Ненормально. Гонишь, завязывай пить, берись в руки. Это делать это, да. Я знаешь, что мечтаю всегда? Да, опять пить. Что я мечтаю всегда? Стихи читать красиво, А ты узнаешь стихи? Да, у меня есть. Можешь рассказать? Под музыку врублю, Нормально музыку слышно? Да. Я не знаю, откуда печали. Начинает извилистый путь. Может быть, мы не тех повстречали и рискнули не в тех узнать. Человеки, как в омут, ныряю, без раздумий беру разбег. Глубина по голено бывает. Оказался пустым человек. Это Франк, да? Конечно. Пусть меня, пожалуйста, лучше все переключают, мне даже поговорить не с кем. А я стихи читаю людям тут, как бы. От души я читаю стихи, а меня раз они даже не послушают и переключают. Давайте я вас послушаю. А вы любите стихи? Люблю.
Такой маленький выпивший, мне еще плохо может получиться, ничего страшного. Mm-hmm. Я можно музыку включу, конечно. Чтобы было, ну, с эффектом? Конечно. Хорошо? Давайте. Стихи Кости Крамера. Ну, это там, сейчас. Хорошо слышно? Угу. Я не знаю, откуда печаль начинает извилистый путь. Может быть, мы не тех повстречали и рискнули не в тех утонуть. В человека, как в омут, ныряю, без раздумий беру разбег. Глубина по колено, бывает, оказался пустым человек. И с надеждой на поиски полных, улыбаясь, вперед шагну. Не получится, глядя на волны, без труда оценить глубину. Разве плохо порой ошибаться? Жизнь дается один лишь раз. И на фоне цветных декораций то тревожит, то балует нас. Я на этой планете впервые, ошибаюсь, но верю не зря. В ком-то плещутся реки живые, в ком-то тихо играют моря. Как-то так. Ну, это очень круто. Ну, я прям вообще, типа, офигела. Мне вот сколько вы мне лет дадите? 40. 35. Не, что, я еще молодой, просто пил много, как бы. 27. 20. Ты пьяный? Я не пьяный. Стоп. Стоп. Я стихи читаю. Можно стих прочитаю? Вы любите стихи? Да. Про Деда Мороза любим. Здравствуй, Дедушка Мороз. Борода из... Вот это, да? Вот этот? Да, да. О, слышно нормально? Угу. Здравствуй, Дедушка Мороз. Борода из ваты. Ты бутылку мне принес? Ты горбатый. Что-то классно. Ну что, друзья, надеюсь, вам понравилось это видео. Пранк с пьяным, со стихами. Если нужны подобные видео, то пишите комментарии, и я сниму еще такое же, примерно. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки. Можете дизлайки. Я знаю, что по-любому дизлайк кто-то поставит. Вот. И делитесь с друзьями. Заходите на мой инстаграм, там круто все. Вообще огонь. Всем пока.